Okay, welcome everyone. Well, I haven't expected so many people to join. Let me go over some housekeeping before we start the course. The course will run in English. There will be one presentation that I will explain to you in Russian, and some other things like criteria, or if you don't understand something that I say, we might sometimes use Russian, but mostly it will be in English, because our main focus for the course is the language development. So we'll be improving your language awareness, grammar, vocabulary, speaking, writing, use of English, idioms, country studies, basically. And you will also be receiving homework to do. The homework will be sent via a website, a portal, where you will have to access the materials, do the materials tasks on your own, and the tasks will be automatically checked by the system. Well, I will explain everything in detail as we go through my presentation. So let me firstly introduce myself. So I am a teacher of English at Lyceum Boarding School number 2. I've been in education for over 15 years now. So if I'm not mistaken, 17 years in education. And I have taken some international exams like TKT, the Teaching Knowledge Test, the Cambridge exam, an IELTS academic and TOEFL institution-based. I also specialize in EGE preparation and EGE checking. I'm a member of the official committee. I have won some international grants and studied in the United States and the UK. Also, I have spoken at international conferences and forums, and I do some teacher training events. Also, my passion lies with English language Olympiads. I have been preparing students for the Olympiad for the last 15 years, as many years I've been in education almost. And I'm the head of the English club at my school, and the head of the jury of the municipal stage in the city of Kazan. Well, this is about me. And well, speaking about the course itself, actually it's my third year in Yakutia. This is our course, the offline meeting of the course that we had 2 years ago in Mala Academia in Yakutsk. So that is a photo and the screenshot of the course. Last year we also had a course, but it was via Zoom. This year we were hoping we would meet offline here in Mirny in a school, but unfortunately that has been banned, and I'm actually sitting here alone in school 12. Although I probably shouldn't have come here at all. I could have conducted the Zoom meetings just as well, staying in my home in Kazan. But since I've arrived here, I'm in Mirny, you're in Mirny, but we are meeting in Zoom. That's quite saddening. So what are the things that you guys need to have for our course? This is the list of things that you need to have for the course. Stable Wi-Fi, desktop or laptop computer with the camera and headphones. This is a must. If you are joining us now from a telephone, you have to leave the meeting and find the computer. If you do not manage to find the computer, unfortunately, you can't stay on the course, because we will be doing some tests, we will be doing activities,
and you're supposed to have a big screen. Right, so next thing, you must have a notepad, like a copybook and a pen to write some things down, because I will be asking you to write things down. There will be some theory, you will be doing some exercises, and you'll be hopefully doing some speaking in the breakout rooms. We'll see how it works. As I said, I've never had such a large group before, and I believe that our group will not be as large. Now, when I have explained all the requirements and the procedures for the course, so you are, it's not mandatory for you to stay on the course. I know that you have signed up for the course yourselves. Well, but it's not mandatory. Next thing that you must have is a Telegram desktop application, or if you don't have, if you have the Telegram on your phones, it's fine, because sometimes I will be sending some materials, some presentations, some texts in the Telegram group, and also you will be able to ask your questions there. And if you don't have Telegram, you must set it up, and you must be in a quiet working area. So now, before we proceed to the next slide, can you please all make sure that you turn on your cameras on? You turn on your cameras. If you are a teacher, I know that sometimes some of the teachers might enter our meetings just to observe what and how we are doing, because yesterday we had a meeting with your teachers and I told them that they were welcome to join. If you are a teacher, could you please text me in the chat box privately? You should choose the chat box and send to only the host. And as a host, I'm school 12 of Mirny, and that you're a teacher, so that I do not kick you out of the meeting. If you are not a teacher, and if you do not turn on your camera, unfortunately, I will have to kick you out of the meeting. Okay, this is a requirement, because we can't have any unauthorized guests in the meeting. If you do not have the camera now, you have to solve the problem immediately. Otherwise, you can't continue with the course. Еще раз повторяю на русском языке, чтобы всем понятно было. У кого видеокамера не будет включена в течение ближайших минуту-две, если вы не учитель, мне придется вас исключить из встречи. Учителя пишут мне в личку, в директ, в чате здесь, что он учитель, чтобы я учителя не выкидывал из встречи. Учителя не обязательно включать видео. Угу. Так, все подключаемся, потому что я буду сейчас некоторых участников удалять из встречи. Подключаемся все с компьютеров, с ноутбуков, с десктопов компьютеров. Если вы будете подключаться с телефонов, также я буду вынужден вас удалить, потому что работа с телефоном у нас не предполагается по Санпину. Экран у вас будет очень маленький, и вы просто не будете видеть всю ту информацию, которую я вам буду предоставлять, читать, писать, обсуждать. Поэтому... Здравствуйте, я хотела вас предупредить. Меня зовут Дарья Киржаева, я ученица 7-й школы. К сожалению, сейчас у меня нет возможности компьютера подключиться. Но, допустим, к следующему занятию у меня будет эта возможность. Хорошо. Угу. Давайте насчет телефонов, компьютеров. Мы сегодня до обеда ждем. Кто после обеда, до обеда не сможет этот вопрос решить, после обеда уже с телефонов не принимаем, ладно, гостей? Если вы в течение вот
сегодняшнего дня решите вопрос с телефонами. Вот, допустим, Кира Сыроватская, да? С телефона сидит. Да, хорошо. Это нужно обязательно решить максимально скоро. Можно тоже сказать? У меня, получается, есть возможность пользоваться компьютером, на нем нет веб-камеры. Угу. Ну, то есть у меня на мониторе... Веб-камера у вас с телефона, да? Ну, сейчас с телефона, но я могу пользоваться компьютером. А вы можете с компьютера веб-камеру включить? Нет, на нем нету ее вовсе. То есть монитор без веб-камеры. Все хорошо, я сейчас вас запишу. Илларионов Анатолий. Вы, получается, Анатолий, все, я вас записал, что вы, камера у вас с телефона, а десктоп у вас, есть. Еще есть такие ребята, которые камера с телефона, а пользуются компьютером? Да. Можно мне, получается, перезайти с телефона, но у меня есть компьютер. Так. Я тоже сейчас включу камеру. У вас основной зум будет с телефона, что ли? Ну, просто у меня нет возможности подключить веб-камеру, у меня ее нет. А вы в Zoom заходите с компьютера, правильно? Ну, я сейчас сижу через компьютер. Ага. Это кто говорит? Это Морозов Никита. Так, Никита Морозов, ты, получается, сидишь в Zoom через компьютер, правильно? Да. То есть меня видишь через компьютер, а твоя видеокамера будет включена через телефон, правильно? Ну, нет, у меня вообще нет возможности подключить ее. Но если нет возможности, придется покинуть встречу. Хорошо. Да, я потому что здесь несовершеннолетние находятся. Несовершеннолетние находятся, поэтому по правилам мы не можем допускать людей с невключенной видеокамерой. Денис Петрович, давайте встречу мы попробуем решить вопрос с камерой с Никитой. Я могу вам свою камеру, да, пока пусть он остается. Хорошо, я понял. Спасибо. Так, давайте, ребят, я немножко просмотрю вот технические моменты, вот эти уладим, потом начнем уже все. Извиняюсь, что сразу не переходим. Ага, так, Денсема Богданова, это у нас... Денсема Богданова – это ученица или учитель? Я вот читаю переписку, не вижу всех. Денсема Богданова. Есть такая Денсема Богданова? Можете звук включить? А вы учитель, правильно? Учитель? Угу. Все, можете отключаться, я сейчас вас запишу себе. Просто я вас переписки не прочитал. Так, давайте по всем пройдемся. Дармаева Дарина, ученица, все правильно. Акимов Леон, все нормально. Симков, как зовут? Можете у себя и в имя, фамилии еще имя Симков, добавить? Симков, ладно. Да, вы там, ребят, у себя можете переименовывать свой Zoom прямо в встрече. У вас функция включена. У кого имя не актуальное стоит, неважно, на английском или на русском, переименуйте себя. Вот Симков Дмитрий, допустим, да, чтобы можно было к нему обращаться. Татьяна есть? Да? Мосина, Валер Собахов, Михаил Н. Михаил Н. тоже можете добавить себе фамилию, если сможете сейчас, вот, чтобы вдруг какой-то Михаил еще есть. Данил Григорьев, Софья Иванова, Анна Домбраван, это, по-моему, учитель. Анна Домбраван. Учитель школы 23, правильно? Тут не вижу. Анна Домбраван. Да, добрый день, я учитель. А, да, все, я сейчас учителя отдельно запишу. Домбраван. Так, все, вас не трогаю. Марина Васильева есть. Еще, ребят, когда вы вот сидите в Zoom, да, вот Марина Васильева, вы сидите напротив окна, и вас лицо не видно. Нужно, чтобы чтобы свет от окна падал на ваше лицо, если это возможно переместить. Или либо закрыть штору
и включить лампочку, чтобы видно было хотя бы немножко ваше лицо, а тут вас вообще не видно. Видно только ваш силуэт. Так, Милану Севякову вижу. Так, Денсема Балданова, учитель. Дарья Фищук, все здесь. Роза Ефремова здесь. Так, Эрдем Баторов. Так, Иларионов Анатолий у нас. Ага, сказал, что камера так. Все, включаем, держим камеру on, не выключаем. Дарья Киржаева, ученица, я так понимаю, да? Да, я ученица. А то вот не совсем видно лица, поэтому... Радмир Суфиянов, Никита Морозов, ага, вопрос решает Ольга Александровна. Так, Ольга Мосина, ученица или учитель? Ольга Мосина, учитель, по-моему, да? Да, это учитель 13-й школы МИР. Да, это я. А Ольга Александровна, это вы, да? Да, это я. А фамилию вашу не знал. Ага. Елена Барбасоева, так есть. Ольга Дармаева, это кто? Это Ольга, я учитель 19-я школа. Ольга Дармаева, ага, так, Ольга Дармаева. Дармаева. Галина Гукленкова, ученица? Галина Гукленкова. Или учитель? Вы просто звук не включили? Галина Гукленкова, это значит учитель, да? Вижу, что учитель. Да, Галина Гукленкова, вы можете себе видеокамеру выключить? Учителям не обязательно. Екатерина Екель, там Екель, да? Угу. Так, ученица Соня Токарева. Так, все, переходим второй. Захар Ташлыков, Артур Любимый, София Евграстова, Аяна Шакжиева, Дмитрий Чижов, София Великодная, Анастасия Пустовалова, Руслан Васильев. Видеокамера не включена, Руслан? Руслан, вы здесь? Извините, она у меня не работает. А вы с компьютера сидите? Да. Вы можете, пожалуйста, с организаторами, с вашим учителем решить вопрос, либо видеокамера, чтобы у вас была включена? Иначе мне придется вас с встречи исключить. Хорошо, Руслан? Хорошо. Так, Лазарь Дума. Это Лазарь имя, да, я так понимаю? Угу, красивое, интересное имя. Так, Анастасия Ширинская. Так, не вижу здесь. Тимуров как? Пима, что ли? Тумуров Нима. Нима? Тумуров Нима, да? А то у меня тут закрывает. Яков Толстов. Так, Вика Сычева. Вика Сычева, вы здесь? Вы с телефона сидите? У вас нету компьютера? Есть, но просто он сейчас на кухне. На кухне? Угу. Вам нужно подключиться будет к компьютеру, через компьютер. Ну, к обеду, да. К обеду, да? Хорошо. Так, ребят, давайте на всех следующих встречах, то есть мы будем паузами делать, примерно по 40 минут будут уроки. На всех встречах, где я вижу, что человек сидит с телефона либо с отключенной видеокамерой, у меня нет пометки в листочке, что там ваши учителя решают, либо решили этот вопрос, я буду вынужден на вас навести курсор и remove from the meeting, да, сделать. Поэтому не обижайтесь. Извините, у меня вопрос. Да? А с компьютера нужно сидеть из-за удобства или... Какие-то другие есть еще причины. То есть я могу сидеть с планшета? А, с планшета, да, с планшета, пожалуйста. Главное, чтобы экран большой был. Да, либо планшет, либо ноутбук, компьютер, да. Спасибо за вопрос. Угу, отлично. Планшет достаточный. Телефон просто, даже у смартфонов у них маленькие экраны, поэтому это не, ну, нельзя так. Так, вижу. Так, Иванова ЛВ, это учитель? Или это ученица? Да, это наш учитель. Учитель, да? Да. Спасибо, сейчас я запишусь. Так, третью сейчас посмотрю. Так, Нима Тимуров, Галактария Света Филиппова, Александр Петрова, так, Милена Залит.
Генова, Патин Дима, Лента, Диана Гершпигель. Диана, вы с телефона тоже сидите? Диана Гершпигель. Да, я перезайду с компьютера. Угу. Так, Алена Маркова, это у нас кто? Учительный учитель? Учитель. Сейчас. Так, Илья Мизенцев. У нас кто? Илья, вы можете включить? Ага, вы можете включить видеокамеру и звук? Потому что у нас предполагаться будет, ну, общение какое-то тоже. Так как у нас группа большая, ребят, не переживайте, у нас не будет слишком много интерактива в плане, потому что у кого-то будут проблемы технические. Будете в основном меня больше слушать и выполнять индивидуально, скидывать там ответы свои в личный чат. Так, давайте еще раз повторяю. Все участники, ученики должны включить видеокамеру, всегда ее включено держать и должны работать с большого экрана. То есть либо ноутбук, либо компьютер стационарный, либо планшет. Нима Тумуров, вы решите, да, эту проблему? Да, я сейчас зайду с компьютера. И эта камера, что была. Так, Канабулова, Эмма, это у нас кто? Так, Альбина Дусмухаметова, это, по-моему, учитель, так я понимаю, да? Да, учитель школы 19 города Удачного. Спасибо. Лаптев Евгений. У нас кто? 1, 2, 3, 4, 5 – это кто? Так это, наверное, мой код. Учитель Забелина Инна Анатольевна. Не знаю, тут код стоит. Так, хорошо, спасибо. Инна Петрова. Это кто? Учитель 19-я школа, город Удачный. Инна Петрова, ага, спасибо. Так. Сейчас начнем, сейчас технический момент уладим, заканчиваем. Так, ребят, еще у меня к вам всем просьба, тем, кто будет у нас, получается, посещать встречу до конца. Мы будем с вами, так как группа большая, и мне будет, ну, может быть, там кто-то отсеется периодически, но в любом случае, там, да, мне будет немножко тяжело контролировать, все ли вы ответили, как вы ответили, поэтому максимальная концентрация у вас должна быть. Не отвлекаемся на телефоны, там, так далее, так далее. И сейчас давайте все попробуем, вот кто-то с Zoom не часто пользуется, кто-то чаще. Все вот найдите чат-бокс, чат-бокс зайдите и отправьте сообщение только мне в личку. Там можно выбрать кому, всем, to everyone, или только вот хозяин встречи, получается, я там буду указан как школа 12, по-моему, я не знаю. Не со своего аккаунта сижу, а с аккаунта школы номер 12. Да, все мне отправьте сообщение, там, привет, плюсик, там, или еще что-то, чтобы я видел, что вы все умеете в этом, в private отвечать, в private писать, да, direct message. Потому что некоторые, вот видите, некоторые ошибаются и пишут всем. Да, чтобы не было такого, что я вас попрошу написать ответ на вопрос, а вы пишете его всем. А должно быть, что писать только мне. Угу, да, вижу ваши плюсики. Угу. Так, очень много человек ответило. Не знаю, сколько человек ответило. Надеюсь, все ответили. Надеюсь, все скинули плюсики там или сообщение какое-то, смайлики. Угу, кто-то минусы скинул. Ничего можно. Да, кто-то даже из Татарстана есть. Интересно. Я думал, я один из Татарстана. Окей, let's get started. Так, коллеги, учителя, которые здесь сидят, сейчас у меня
будет небольшая... так, эта информация тоже будет важная для вас, да, коллеги. Учителя можем слушать, потому что я потом еще презентацию буду показывать ту, которую я вам вчера говорил. Поэтому давайте... So we stopped here. And now Telegram desktop app. So I think we will start our Telegram group a bit later. So the rules for our course, as I have already mentioned, your videos must always be turned on so that I can see you all the time and you can see each other. As I have already said, you must have a computer or a tablet. Well, speaking about the timetable for today has changed a little bit due to some technical issues. We will be studying until 3 p.m. today. On other days, we'll be finishing at about 20 past 2 p.m., as you can see here. We will try to stick to this timetable, but the times are provisional. So it's not necessarily we stop at 9:40. We might finish a bit later and then begin a bit later too, but this is for us to bear in mind. Today we'll be studying as well 40 minutes about each meeting. So speaking about the breaks, while we are having the breaks, ladies and gentlemen, it's I insist that you take some time and stand up, get some movement, and don't keep looking at the screen so that your eyes can rest, your body can rest. You go get yourself some water, tea, I don't know, some refreshment. We will be having a longer lunch break for about 50 minutes at about 12. So speaking about today, let me see the timetable for today. Yes, so basically if we stick to this timetable every day, I suggest that we stop our meeting now and so that we don't get confused, all right? Don't get confused with the times. So let's begin our meeting at 10:40, in 10 minutes, at 10:40. So I will stop the meeting now. See you at 10:40, 10 minutes. Get some rest and try to solve your technical problems. Извините,